помощники народных депутатов – это целая каста. Их мало кто знает в лицо, их имена ни про что вам не скажут, но они многое решают. Это те полновашения, которых, конечно, не И только в прошлом году депутатов впервые заставили показать всех своих прислужников. Вся эта информация должна быть опубликована на сайте Верховной Рады и на интернет-сторинках депутатов. Как следствие, людям наконец показали целую армию помощников нардепов. И вопросов к политикам стало еще больше. Помощникам народных депутатов стоит из разных мотиваций. Одна из этих мотиваций – это беспречный бизнес. Кто они, ассистенты народных избранников? Как помогают? Элитная недвижимость и дорогие машины. Сколько на самом деле они зарабатывают? Какие преференции дает корочка помощника нардепа? А также, зачем помощникам-миллионерам бегать подсобниками за казалось бы смешные деньги? Смотрите прямо сейчас. Итак, каждый народный избранник может иметь до 4 помощников на платной основе и делить между ними 14 тысяч государственных гривен. Если этих советчиков мало, можно набрать еще 27, но уже за спасибо, то есть на общественных началах. Казалось бы, деньги особо не заработать. На 4 помощника 14 тысяч гривен то есть три с половиной на человека. Но корочка помощника народного депутата почему-то манит очень многих. Статус помощника народного депутата еще до недавно, и сейчас дає те возможности, в яких немає звичайних громадян. И за три с половиной тысячи в месяц работать на депутата соглашаются даже очень богатые люди. Мы решили проведать самых зажиточных помощников народных депутатов, чтобы задать один простой вопрос. Зачем им это? Это такая собі украинская рублевка, СМТ Козин під Киевом. Тут живут серьезные политики и бизнесмены, а також сам Петро Порошенко. И саме тут мы нашли монетки помічників народных депутатов. Цены на дома в Козине колеблятся в районе 2 миллионов долларов. И это, похоже, вообще не деньги для ассистентов народных избранников. И нужно сказать, что домов советникам народных избранников в Козине больше, чем имени бизнесменов. Там ничего не было и ничем это не заканчивается. Это дом Александра Чумака, бывшего прислужника Олега Мусия. Бассейн, озеро, сад и два внедорожника мечта любого украинца. Дим его, Чумака Володимира Олександровича, так? Ну его, ну він тут не вже Чумака и Мусия связывает любовь к сфере здравоохранения. Александр Чумак – крупный бизнесмен, владелец нескольких фармацевтических компаний. А Олег Мусей, как известно, вообще был министром здравоохранения Украины. Сталося то, что сталося. Сейчас Чумак хочет занять должность главы Государственной службы Украины по лекарственным средствам. Но так как конкурс на эту должность длится уже больше года, Чумак стал помощником другого народного депутата Андрея Антонищака. На кого мы плюемся? Митники-хабарники, прикордонники-хабарники. Почекайте, Пообщаться лично с Чумаком у нас не вышло, так как по соседству с помощником народного депутата живет Порошенко, и охрана президента настоятельно порекомендовала нам держаться отсюда подальше. Вы у нас кто? Мы журналисты. Ну, показать видео вы сможете? Мы не имеем права показывать видео. Через реку напротив Порошенко живут еще два помощника народных депутатов. Этот шикарный дом с террасой над водой принадлежит Валерии Алони, бывшей сподручнице коммуниста экс-депутата Вадима Литвина. Она владеет крупным бизнесом, и нам интересно, почему она за копейки согласилась помогать народному депутату. Она была помощником Вадима Литвина, что помогал ей Вадим Литвин в ее бизнесе. Сосед помощницы Литвина тоже помощник, но уже другого экс-нардепа, одиозного Николая Рудковского. Я считаю, что компания может быть и должна быть прибудковой. Это некий Игорь Андросов. Дом оформлен, видимо, на жену экс-пособника Светлану. У Андросовых тоже есть бизнес. И, судя по дому, очень успешный. Ну и ты бизнесом занимайся, поставь жопу на разрыв, правильно? У тебя будут такие дома. Ну так или не так? А ты а, ходишь с да. микрофоном, понимаешь, ездишь на каком-то корыте, извини меня. Я тебя не обижаю, конечно, но ну, просто... А так себя ведет Александр Хорошаев, экс-помощник самого Александра Ефремова. Его дом расположен немного дальше. Но, судя по реестрам, кроме дома у Хорошаева есть еще два земельных участка на берегу. На них ведется строительство. Один принадлежит самому Алексею, а второй, видимо, его дочери. Но он это отрицает. У вас есть элитная нерухомость. Тут и на початку этой улицы ездят. Это уже не моя. Ничего у меня вообще уже нет. Ну, нету такого. Вас обманывают ваши реестры. Про связь с Ефремовым говорить сегодня мало. Мол, они даже не общались. С чем ваши Вообще никаких убогостей. Ефремов увидел два раза в своей жизни. Сейчас Карашаев занимает должность вице-президента Федерации футбола Киева. Никто ничем никому не поможет. По соседству с Хорошаевым в этом красивом доме с бассейном живет Сергей Рикиянов. Добрый день. Скажи, пожалуйста, я шукаю реки Янова. Это Нет. Это так? Это помощник нардепа и нового губернатора в Уганской области Юрия Горбуза. Того конфликта, который бы кто-то пытался разжигать, сегодня нет. В начале Козина, немного дальше от президента, на одной улице мы нашли имение еще пяти ассистентов. Земля под этими двумя домами принадлежит некоему Александру Шевченко. Он еще недавно помогал Ирине Ефремовой. Первый похож на белый дом после погрома с недостроенными беседками и выбитыми окнами. Здесь вряд ли кто-то живет, а вот второе менее вообще разваливается. Не верится, что пару лет назад здесь кипела жизнь, и дом посещали даже Ющенко и Черновецкий. Две словно ждет весну. Зажигали их, расскажу, черновецкий. Веселье кончилось, по словам охранника, когда имение купил нестер Шуфрич. Предвысшая ответственность э, в тех выпадках, когда э, есть такие выпадки. Потом его продали Шуфричу. Потом пошел грибок, его разобрали. Так и стоит теперь, заброшенный что в покупали его вместе с вертолетом даже. Немного дальше по той же улице нас заинтересовали почти три одинаковых коттеджа. Петров э, Игорь и Петров Михайло. Мы же номера В этих вообще никто не Судя по реестрам, земля под домами принадлежит экс-помощнику регионала Василия Гуреева. Вы знаете из моей биографии, что я иногда принимал такие неординарные решения. Игорю Петрову и его сыну. Ну, это просто властник этого, властник э, земельных делянок. Да, вы, да, да. Это, значит, вы, да. П Петров, там, да, батько да. и сын, да? да? Да, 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 да. Такой же подряд и у этих двух имений. Эта заброшенная крепость принадлежит асистенту Николая Злачевского Юрію Киллерману. Доробіщаю вам, що винувати будуть. Винувати і будуть наказаний. А от дом в стиле Маріїнського дворця записаний на його сина Міхаїла. Як ви думаєте, чиї будинок схований за цим високим парканом? Януковича, Калетника? Ні. Тут живе звичайний екс-помічник колишнього народного депутата. Этот дом мы нашли случайно. Как оказалось, тут живет Андрей Шпиг. Этот человек помощник экс-нардепа и бизнесмена Федора Шпига, то есть своего же отца. Странно, а да, вот Дом, несомненно, самый роскошный из всех бывших и действующих помощников нардепа в Козине. Но это еще цветочки. Сейчас мы вам покажем имение помощника, которое действительно заставит вас завидовать и ненавидеть. Это маленькое межегорье неподалеку самой Хонки в Новых Петровцах, и оно принадлежит Александру Непомнящему. Всем желающим возможно зайти на сайт министерства, зайти в наш форум. Этот человек 8 лет проработал в Министерстве регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства Украины. А параллельно помогал народным депутатам. Еще раз повторюсь, программа только стартовала. Судя по кадастровой карте, земля под этими домами принадлежит трем людям с фамилией Непомнящий. Самому Александру Михайловичу, видимо, его жене Ирине и, наверное, их дочери Марии. Также один из участков принадлежит некой Александре Марушевой. Она тоже не чужая для семьи Непомнящих. Марушева, как и не помнящий, когда-то была помощником народного депутата Алексея Логвиненко. А это не единственный депутат, которому прислуживал Александр Непомнящий. Вместе со своей женой он был ассистентом Михаила Добкина. Немножко текст по-дебильному написан. На этом огромном куске земли построены три дома. Маленькое здание, похожее на сауну, гараж, бассейн, теплица, сад и семейный колокол. И работы на участке до сих пор идут. Вот строители кладут из камня дорожку. Как трем родственникам удалось получить землю в элитном селе под Киевом? Ты можешь секундочку? У вот. вас Мы спросили об этом главу села Новые Петровцы, но поговорить толком не удалось. А на интервью может два в официальном ответе нам написали, бесплатно землю непомнящим не выдавали. Она была куплена. Но реестры говорят другое. В графе ⁇ Причина возникновения права собственности ⁇ нет ни единого упоминания о покупке или продаже. А значит, никакого предыдущего владельца на этот кусок земли не было. Еще не полностью заполнен этот список, который имеется, который есть квартиры. Кроме этой виллы у непомнящего есть четырехкомнатная квартира в Харькове и пару метров жилья в Киеве. Вот в этом доме. Но он тут даже не появляется. Скажи, пожалуйста, а Олександр Непомнящий тут живет? Есть Непомнящий у нас, но мы не проживаем. Ездит экс-помощник на Тойоте Кэмри за 25 тысяч долларов. Поговорить лично с Александром Непомнящим у нас не вышло. Дома его постоянно не было. Так он сейчас выйдет или нет? Скажи, пожалуйста, а Александр Михайлович дома? мое дома? А когда будет? Завтра. Завтра будет? А можете передать ему, что мы до нього завтра приїдемо поспілкуватися? Хорошо, да, Я да, Так все, да. Да. А со своего офиса в центре Киева он недавно съехал в неизвестном направлении. Сейчас его нет. Нету? Да. Только Но все ли помощники так круто живут? Мы встречаемся с Анной Быковой. Она единственная из экс-помощников, которая согласилась с нами встретиться. Четыре года я пропрацевала в Верховной Раде штатным помощником народного депутата. Но девушка не признается, кому именно помогала и сколько за это ей платили. Намекает только, что за одну только зарплату помощники точно не бегают. Він може отримувати гроші поза штатно, взагалі поза всяких документів. Тому що не забуваємо, що депутат бере помічника на роботу, не апарат Верховної Ради. Якщо ти толковий, тебе, можуть возьмуть в большу політику. Но це рідкость. Депутати навіть не обідають зі своїми помощниками за одним столом. Щодо контакту, помічник депутат дистанція завжди є. Друге діло віп-асистенти. Эти люди не появляются в Раде, а встречаются с нардепами в местах, где нет камер и много людей. Сейчас Анна работает политтехнологом. И вместе с ней, руководителем движения «Честно» Андреем Круглашовым, мы разбили всех помощников нардепов на три группы обязанностей. Он каналом коммуникации с депутатом. Первое. Помощники-альтруисты. Это обычно молодые ребята, которые еще верят в честность власти и готовы за 3000 гривен помогать депутату в надежде, что он реально будет защищать права своих избирателей. Даже депутата какой-то рады низкого уровня, это часто там, горизонт бажання гордости там, студента, третьекурсника, э, скажем третьокурсника, скажем. Это мотивует людей брать участие в выборчей кампании, вот у меня корочка, вот у меня ксила. Также к этой группе можно отнести молодых девушек, которые надеются таким образом удачно выйти замуж. Мы не рассматриваем варианты девчаток, которые приходят на высоких подборах и хотят просто влаштовать свое собственное життя. Вторая категория – помощники решалы. Это люди, из которых делают технических кандидатов на выборах и позволяют от имени нардепа решать локальные проблемы на избирательных округах. Біля третини чинних помічників пробували сили і балотувалися зараз на місцевих виборах 2015 році. Ну и третья группа помощников – это VIP-ассистенты. Это люди, которые с депутатами на «ты». Их объединяет общий бизнес и сферы влияния государственных масштабов. Киевские области особенно, там были такие неофеодальные уклады, бритпинья, Хобухевский будет район, где помощники є дуже заможними людьми и доведомо ну явно есть джентльменами с независимыми доходами. Да, из всей когорты помощников, а их сегодня у наших нардепов около пяти тысяч, таких людей десятки. Им плевать на корочки политическое будущее. Приставка VIP помощника дает им возможность развивать бизнес империи и строить вот такие хоромы. Что бизнеса, ну, если... Это должно, мне. Захисну функцію, тобто людина, якщо і не примножує, то принаймні не втрачає, намагається закріпити якісь свій статус і вплив. Узнати у самих депутатських помощників мільянерів зачем такі і непрестижні должності, нам так і не удалось. Остається только догадуватися.